Привет, друзья! С вами Оксана. Сегодня я снимаю для вас первое видео по теме, скажем так, «Планируй со мной». Почему первое? Потому что планирую, в общем-то, это сделать таким видео регулярным, традиционным даже, скажем, да, каждую неделю выкладывать новое видео по этой теме. Поэтому, если вы посмотрите и вам понравится, не забудьте подписаться. Ну что, начнем?
элементов, чтобы уравновесить немножко вот эту вот нижнюю часть. Вот. Что еще? Ну вот как бы эту боковую я решила сделать вот такую, купить, попробую. У меня как-то эта боковая сторона еще пока никак особо не задействована. Надеюсь, что вам понравилось. Буду рада видеть вас снова на своем канале. Подписывайтесь, ставьте лайки, комментируйте. И пока-пока, до новых встреч!